Добрый день! В этом видео я расскажу, как я сделала камин, который вы видите на экране. Для его создания мне потребовались коробки из гофрокартона. Поскольку мой материал изначально имел неровную форму и даже отверстие, первым делом я попыталась выровнять поверхность при помощи столярного клея и кусочков газет. Далее я нанесла контуры деталей и вырезала их. И начала склеивать детали между собой согласно моим эскизам. Для этого можно было использовать термоклей или жидкие гвозди, но я решила запариться и склеивала детали клеем и кусочками газет. Такое своеобразное папье-маше. Мне очень хотелось, чтобы облицовка моего камина напоминала кирпичную кладку. В любом строительном магазине можно купить панели из пластика под кирпич, но я свои кирпичики сделала из тех же картонных коробок. Также в магазине мне безумно понравилась одна лепнина, но стоила она 700 рублей за маленький кусочек, и поэтому я решила сделать ее сама. Вылепила ее из пластилина, сверху свою форму я накрыла пищевой пленкой и обклеила маленькими кусочками газет и тем же столярным клеем ПВА. Дала клею немного высохнуть и покрасила свою фигуру сверху акриловыми белыми красками. На утро моя лепнина уже высохла и полностью застыла и легко отделилась от пластилиновой основы. Также декором моему камину послужили несколько потолочных плинтусов из пенопласта. Когда каркас камина был уже полностью готов, я покрыла картон грунтовкой в 2 слоя, а потом шпаклевкой. Заодно изготовила несколько рождественских украшений для камина. Итак, вот что получилось в итоге. Шпаклевка прекрасно держится на камине и не осыпается и не трескается. Единственный косяк, когда я оставила камин на ночь просыхать после покрытия шпаклевкой, по бокам он немножко деформировался, но это почти незаметно. Вот так камин выглядит уже с рождественскими украшениями.